Всех жителей с хорошим праздником Днем машиностроителя. Сегодня, наверное, можно уже Чернигов назвать. Раньше это был город и химиков, и текстильщиков, текстильщиков э, и машиностроителей. Сегодня, наверное, в большей степени, благодаря трем нашим заводам, уже Чернигов можно это отнести к категории машиностроительных заводов. Поэтому думаю, что праздник залачан. Это сегодня и праздник всех э, жителей города Чернего. Я хотел бы поздравить. Пожелать здоровья, пожелать, чтобы война быстрее закончилась. Пожелать, чтобы нам не, пришло, не пришлось и не приходилось выпускать продукцию даже двойного назначения. Чтобы мы выпускали троллейбусы, автобусы, детские коляски, в ассортименте и многие другие вещи, которые связывают человека с мирной жизнью и с хорошей богатой жизнью. Ну и самое главное, хотел бы, чтобы всем заводчанам и жителям города Чернеева пожелать, чтобы у них всегда была работа. Будет работа, появляется смысл жизни, появляется возможность жить, раб жить, приобретать хорошие вещи, а у города, чтобы всегда были деньги, чтобы не только в долг, а покупать по предоплате ту продукцию, которую... Ми призводімо сьогодні в городе 128 троллейбусов, которые тролейбусів, які срочно заменить, срочно Владимирович. Вот такой от заводчан вам там, як голові військовому, наказ Так що дуже нам буде приємно, якщо ви на сесії або вже там вирішивши питання в кабміні, скажете, що ми знайшли гроші. Як то торік тому на 22 тролейбуса і сказали, що робіть швидше. Ми зібрали всіх людей під наші... Наші прапори і зробили для міста те, що вважаємо задоцільне і те, що ми можемо робити краще ніж інші, тому хотів би ще раз всіх поздоровити і особисто е, міського голову пана Соколова святом побажати, щоб сьогодні о 16-й буде урочисті е, збори е, в театрі, щоб від наших колективів передали всі найкращі побажання, здоров'я, щастя, роботи всім. Е, жителям места Чернигова. Дякую вам. Уважаемые коллеги, друзья, я вас всех поздравляю с таким хорошим праздником, Днем города Чернигова, Днем Машиностроителя. У нас на Черниговском заводе и в корпорации Талон есть у них очень хорошая традиция. Как бы ни было тяжело, мы каждый год выпускаем какую-то новую модель автобуса или троллейбуса. Значит, и очень приятно, что вот такие троллейбусы красивые, первые, идут, остаются здесь в городе Чернигове. Я думаю, что всем вам, как будущим пассажирам, жителям города Чернигова, они очень понравятся. Я бы хотел пожелать, Александр Владимирович, чтобы мы дожили до такого времени, чтобы коммунальное предприятие было не только троллейбусное, но и автобусное. И те новые автобусы, которые мы вам уже показывали, они первые бегали в городе Чернигово, чтобы все завидовали. А я вас уверяю, что они очень понравятся пассажирам города Чернигова. Я с удовольствием хочу вручить вот эти ключи. Я когда сказал, что есть ключи у троллейбуса. Так вот, на каждый э, троллейбус вот такая связка ключей. И паспорта на троллейбус, Александр Владимирович, с удовольствием с большим, чтобы они долго бегали и радовали всех пассажиров и вас как мэра. Спасибо я с удовольствием вот эти ваши слова. Столько хороших пожеланий городу от Владимира Ивановича и от вас, как бы, конечно же, чтобы все троллейбусы были новые, чтобы они не эксплуатировались более 10 лет, и автобусы как бы, не более 10 лет. Но как по тем стандартам, которые у нас ранее были. Ну, надежда на Кабмин, ну, да, как бы. Я думаю, что мы с депутатами, вот депутат, как будем по бюджету сами больше зарабатывать и не зависит ни от кого. Ну, может кредиты возьмем, дешевые. По 0,75% годовых. Лет на 15 на 20%. У нас уже опыт определенный есть. Я думаю, что самый мирный транспорт будет ходить по самому мирному. А я передаю Олегу Анатольевичу это все, что а эти два человека в свое время тоже участники боевых действий, в В этом нет никакой определенной символики, но я думаю, что... Вернутся наши хлопцы, будет время мирное, может они статусы будут иметь, но ну, не может, а будут иметь. Но все-таки пускай это будет последний, кто будет иметь статус участника боевых действий. Я думаю, что все с этим согласятся. Спасибо. Ми ще раз щиро вітаємо вас з днем міста та днем машина будівника вашої пописку, будь ласка, бажаємо миру та добробуту, щастя та здоров'я, добра і радості в кожну чернігівську оселю, а новим чернігівським тролейбусам в добру путь! Благодарим его за залы на уважительные сборы присвященные дню машина путевника. Спасибо ему. Так вот за рулем. Так. Сейчас подожди.